Итак, сегодня у нас 12-й день наших летних учений истоки тайной мантры. И сегодня я хочу поприветствовать всех лам, тулку, всех учителей из монастырей, всех членов санги, монахов и монахинь, а также всех практикующих в дharma-центрах, а также всех, кто слушает эти учения. Приветствую вас всех. Вчера я начал рассказывать о деяниях нашего учителя Будды Шакьямуни. И я кратко рассказал о его деяниях, начиная с рождения до практики аскезы. И сегодня я продолжу рассказывать вам об истории жизни Будды. Когда мы говорим о жизни Будды, сначала я хочу рассказать об этом эпизоде. Принц Сиддхартха практиковал аскезу на протяжении 6 лет. И он претерпевал физические трудности и физические страдания. И страдания, которые он претерпевал, обычному человеку трудно даже представить, не говоря же о том, чтобы предпринять подобное. И несмотря на эту чрезвычайно жесткую аскезу, он не смог обрести состояние запредельное мирскому. И тогда он вспомнил об одном событии из своего детства. Я рассказывал об этом вчера. Это был один эпизод, когда он отправился со своим отцом для того, чтобы участвовать в земледельческом фестивале. И он пошел в поля с отцом, однако не хотел участвовать в празднованиях и оставил всех. Он уединился, сел под деревом. И когда он сидел под деревом, он медитировал и достиг первого дхьяну, состояния первого дхьяны, и познал блаженство, связанное с первой дхьяной. И он вспомнил об этом и подумал: если я достиг этого, когда я был ребенком, а сейчас я потратил столько времени на практику аскезы, это так сложно было для моего тела, но это никак не продвинуло меня в практике медитации, никак не помогло моему уму. И поэтому он решил отказаться от продолжения практики аскезы, начал вкушать твердую пищу, поскольку он совершенно ослабел от практики аскезы, и для этого, чтобы возобновить силы, он начал прилагать к этому усилия.
начал вкушать пищу. И в то время было 5 человек, которые практиковали вместе с ним, практиковали аскезу вместе с ним. И когда принц Сиддарта отказался от практики аскезы и начал вкушать пищу, эти 5 соратников подумали, что, наверное, он цепляется за наслаждение, поскольку он раньше был принцем, и в силу этого цепляния он отказался от практики пути. И они утратили веру в Сиддартху, и они решили больше не оставаться вместе с ним, и они ушли и отправились в Варанаси. И тот лес, в котором принц Сиддарта практиковал аскезу, это был лес на берегах реки Найранджаны. И поэтому он отправился к реке для того, чтобы искупаться. А поэтому все это время он не только не вкушал пищи, но он не ел, но он также и не мыл свое тело. Поэтому он решил искупаться, помыть свое тело. И когда он купался в реке Найранджана, что поскольку он так долго практиковал аскезу, у него даже не было сил, чтобы искупаться. Поэтому он практически терял сознание. И тогда в это время появилась девочка, которую звали Суджата. Она пасла коров неподалеку. Она была дочкой фермера. Она увидела его и начала о нем заботиться. Поскольку она была пастушкой, у нее было молоко, и она предложила Будде молочную кашу. И молочные каши очень питательные. И в некоторых сутрах говорится, что боги добавили в эту кашу много разных лечебных веществ, но даже если не принимать это во внимание, сама каша была очень питательной, и поэтому благодаря ей Будда очень быстро смог возобновить силы. Поэтому Суджата оказала Будде большую услугу, большую помощь. Есть похожая история из жизни Миларепы. Миларепа очень ослабел, и он уже также терял сознание от бессилия, истощения, и тогда появился охотник, который дал ему пищу. Благодаря этой пище, которую ему дал охотник, он возобновил свои силы благодаря питательной силе этой пищи. Это укрепило его тело и ум, и он смог продолжить практику медитации и достичь еще больше реализации в практике медитации. И именно поэтому говорится, что медитирующий в горах и благодетель, который помогает ему в практике, они накапливают одинаковую заслугу. И поэтому таким образом эта девочка Суджата была очень доброй, и Кабуди очень помогла ему. После этого
Сиддхартха принц Сиддхартха отправился в другой лес, в котором росло дерево, которое называлось Ашватта. Дерево Ашватта также называется пипалой. И это такой фикус. И так он сел под этим деревом и погрузился в медитацию. До этого Будда практиковал не буддийские методы самадхи, медитативного сосредоточения. До этого он практиковал шамадху, медитативную концентрацию. И после того, как он возобновил силы, он, можно сказать, что начал особую внутреннюю буддийскую медитацию. С помощью различающей мудрости прагни он познал, что самость, которую учили в ведические школы, она не существует. И таким образом, благодаря мудрости, он познал бессамостность. И он вошел в дхьяну за пределами мирского, за пределами мира. И благодаря этому он очистил все омрачения и достиг состояния Будды. И таким образом, когда Будда достиг просветления, по этому поводу не было никакого большого празднования. Глядя снаружи, он просто сидел под деревом, и ничего особенного не произошло. Это была очень обычная картина. И именно в этой обычной ситуации Будда достиг просветления. Что касается этого дерева Ашвата, это один из видов деревьев. Позже это дерево стало называться деревом Бодхи, деревом просветления. Именно по той причине, что Будда достиг просветления под этим деревом. Это когда Будда пробудился к просветленному состоянию, когда он пробудился, обрел просветленное состояние, то что же он увидел? Он увидел природу вещей. Что это такое природа вещей, что он увидел? Что он познал? Это очень важный вопрос. Есть много различных объяснений в писаниях того, что именно он познал. Одни говорят, что он познал суть 4 благородных истин. Другие говорят, что он познал суть 12 звеньев взаимозависимого происхождения. Другие говорят, что благодаря 4 дхьянам он познал суть вещей. Есть много различных объяснений. На самом деле, мне кажется, между ними нет большого противоречия. Однако, поскольку я сейчас говорю об истории, я не буду углубляться в этот вопрос. И это место, в котором Будда обрел просветление, стало известно как Будда-Гая. И это стало очень важным местом для паломничества. Там был построен храм, который знаменовал собой место просветления Будды. В соответствии с южной традицией и тибетской традицией,
Говорится, что Будда пробудился в месяц, который назывался Вайшака, Сагадава на тибетском. И поэтому весь этот месяц в этих двух традициях считается священным. Так, что касается этого, есть различия между традициями, однако сейчас я не хочу углубляться в это. А после этого, что же Будда сделал? Он повернул колесо Дharмы. Но перед тем, как я объясню, расскажу о повороте колеса Дharмы. Я расскажу о том, что произошло после того, как Будда обрел состояние просветления. Его никто не беспокоил, не было никаких омрачений. Все загрязнения были очищены. Это было состояние совершенного умиротворения. И Будда провел 7 дней в этом состоянии медитативного сосредоточения, наслаждаясь этим блаженством освобождения. Говорится, что после этого он отправился к другому дереву, на котором продолжил наслаждаться этот опыт просветления. И поскольку мы не достигли абсолютного полного просветления, мы не можем представить себе это состояние, когда испытываем чувственное удовольствие, такие как наслаждение, связанные с органами чувств, то это несравнимо со вкусом абсолютного освобождения, познания истинной природы вещей. Это запредельное любому воображению. И говорится, что Будда наслаждался этим чувством, этим постижением на протяжении 5 недель. И после этого, по прошествии 5 недель, он подумал о том, что эта дharma, которую я познал, такая глубокая, то, что я познал так глубоко, так обширно, что если я буду учить это другим, они не смогут понять, поскольку это настолько глубоко, это слишком далеко от них. Даже если я попытаюсь учить этому других, они просто не смогут понять. Поэтому нет никакого смысла учить дharме других людей. И поэтому он решил, что ему не следует учить. Однако Будда достиг блага для себя. То, что он познал природу всех вещей, достиг просветления, это было обретение блага для себя. И он в совершенстве достиг этого. Но когда он обрел благо для себя и обрел этот опыт наслаждения этим достижением, что заняло какое-то время, то затем он вышел из этого глубокого состояния, то у него возникла другая мысль. Эта мысль была, что ему следует принести благо другим. Он обрел благо для себя, и теперь пришло время принести благо другим. И когда он подумал об этом, каким образом можно принести благо другим, наивысшее благо другим можно принести, обучая их дharме, объясняя им тот смысл, который познал он сам. То есть повернуть колесо дharмы для существ. Поворот колеса дharмы — это аналогия, когда у нас есть колесо колесницы, колесо машины. Когда эта машина, эта колесница
двигается, едет, то оно оборачивается, поворачивается. Поэтому это просто аналог дарования учения Дharмы. Так в этот момент он решил, что он хочет учить другим, он должен учить других для того, чтобы принести им благо. И некоторые ученые говорят, что в то время, когда Будда обрел просветление, сразу после этого он хотел войти в паринирвану, чтобы обрести это окончательное состояние умиротворенности. Говорится, что некоторые говорят, что, возможно, у Будды было такое желание. Это не подход Махаяны, это больше как общее такое соображение, когда не махаянские ученые говорят, что возможно, что у Будды было такое желание. Почему? Потому что Будда достиг просветления самостоятельно. И он познал умиротворение, просветление. И все это описание, которое у нас есть, постижение Пратьяка Будды, того, что достигает Пратьяка Будды, индивидуальные познающие, индивидуальные просветленные, названы Пратьяка Буддами. Все, что описывается в Пратьяка Будда, говорится, что это основывается на переживании тех практикующих, которые практикуют самостоятельно, не полагаясь на учителей. Это не совсем традиционный способ описания Пратьяка Будды, потому что в буддийской традиции мы описываем путь Пратьяка Будды. Однако ученые задаются вопросом, а какова основа для такого описания? Что является основанием для таких описаний? Пратьяка Будды, которые появляются во время, которое нету Будды, и они достигают состояния архата, не полагаясь на учителей. И говорится, что когда Будда решил принести благо существам и учить их дхарме, то следующим шагом было определить, кому сначала, прежде всего, следует учить дхарме, кого следует прежде всего учить дхарме. Поскольку ему нужен был кто-то, кто был способен понять эту глубокую дхарму. Если он бы учил того, кто был не способен понять это, то это было бы абсолютно бесполезно и бессмысленно. Поэтому Будда задался вопросом, а кого ему следует учить прежде всего. И тут его взор обратился к этим 5 аскетам, которые практиковали вместе с ним. Они достигли определенного уровня практики, также между ними у них была особая связь с Буддой. И поэтому он подумал, что мне следует учить их дхарме. И когда он подумал об этом, то он понял, что они те, кто способны понять его учение. Они будут способны понять этот глубокий смысл. И с таким устремлением он отправился в Варанаси. И он пришел в Мегадая, это оленей парк в Сарнатхе, возле Варанаси. Мы сейчас называем это место Сарнат, но изначально он назывался Мегадая, оленей парк в Варанаси. И поэтому он отправился туда, чтобы повернуть колесо дхармы для этих 5 аскетов, которые практиковали вместе с ним.
И когда он даровал им учение Дharma, именно с этого началась буддийская санга. То есть так возникли все три драгоценности. То есть Будда Дharma, который он преподавал, и первым ученикам, этим 5 аскетам, они стали первыми членами санга. Среди этих 5 аскетов было Кушка, Дания и другие. Если мы сейчас отправимся в Сарнатх, то мы увидим ступу, возведенную на месте, которым Будда учил, а также колонну, которую воздвиг Ашока. И на этой колонне изображен лев, который является символом независимости Индии. Итак, говорится, что была эта группа из 5 учеников, которым Будда преподавал учение о Срединном пути, о том, что не нужно впадать в крайности, а необходимо следовать по Срединному пути. Он учил их 4 истинам, объяснял смысл всего этого. И благодаря этим учениям эти 5 учеников познали истину и достигли состояния архата. И это те, кто стал первыми членами благородной санги, первыми архатами. Итак, возникли все 3 драгоценных Будда, Дharma и Санга. Среди тех учеников также говорится, что был один мирянин, которого звали Аньяша. У него были, и вместе со своими родителями он стал первым учеником-мирянином, упасакой. И говорится, что этот мирянин Яша, он позже стал архатом. Он достиг состояния архата. И когда он достиг архатства, он так и был мирянином в момент этого познания. То есть, что символизует то, что архатство может достичь кто угодно, нет необходимости быть монахом либо монахиней, чтобы познать то, чем вещь есть на самом деле. Можно быть и мирянином. Снаружи он выглядел как обычный мирянин. Он не был монахом, однако внутри он познал истинную природу вещей и достиг архатства. И говорится, что этого Яши было 4 друга, и все они также приняли прибежище и достигли состояния архатства. И таким образом они стали первыми упасаками, практикующими мирянами. И это сообщество учеников Будды, их было уже 50 человек. И что тогда Будда сказал своим ученикам? Он сказал, что им следует отправиться и принести благо существам, обучая Дharме. Причина, по которой он сказал это, в том, что он использовал любые методы для того, чтобы привести как можно большее количество существ к познанию истинной природы. В силу своего великого сострадания и любящей доброты он хотел привести как можно больше людей к просветлению. Именно поэтому он сказал своим ученикам распространять Дharму на благо существ.
Это те наставления, которые он дал своим ученикам. Поэтому это показывает то, что с самого начала Будда стремился распространять дхарму. И это для нас это важно. Важно помнить об этом. Потому что сначала Будда не хотел учить. Он не хотел учить дхарме. Он думал, что я не могу учить дхарме, поскольку даже если я буду учить, другие люди не смогут понять. Эта дхарма очень глубокая. Однако затем, когда он начал учить, он осознал, что теперь, когда я обрел благо для себя, я должен принести благо другим. И если я буду учить дхарме других, это то, как я смогу принести им благо. У него было такое глубокое понимание. Именно поэтому он начал учить дхарме других. То есть Будда не хотел сначала учить. И это очень отличается от того, как мы обычно относимся к этому. Когда мы понимаем что-то, мы сразу же хотим похвастаться этим и объяснить это другим. Мы начинаем искать кого-то, кто бы мог нас услышать и послушать. Будда был не таким. Погодите минутку. Итак, у Будды это глубокое стремление, что мне следует учить дхарму, и он пытался понять, кому следует учить дхарму. И только затем он стал учить дхарме. И перед тем, как учить, он выбрал тех, кому следовало учить, кто не нуждался в этой дхарме. Он не учил любого, кто его встречал на пути. И это очень важный момент, что стремление учить дхарме, это было очень глубокое намерение, продуманное намерение Будды. И он не хотел просто распространить свои взгляды, впечатлить кого-то, достичь распространения своей традиции. Совсем не в этом было его намерение, и поэтому нам следует помнить об этом. И давайте сейчас сделаем перерыв на полчаса. Итак, я продолжу. Итак, Будда, после того, как Будда повернул колесо дхармы, и в результате чего возникла санга,
И так возникли все три драгоценности: Будда, Дharma и Санга. После этого Будда ушел из Варанаси, чтобы вернуться в Магаду. Он вернулся в царство Магада, и говорится, что в то время в Индии было 16 могущественных царств, и Магада была одной из них. И в Магадхе Будда обрел много учеников. В особенности в то время был очень важный учитель брахманской религии, которого звали Уравела Кашьяпа. Тенге Усун. Уравела Кашьяпа, либо Уравела Касапа на пали. И он был очень известным в Магадхе в то время, был очень важной религиозной фигурой. И он стал учеником Будды. И также его младшие братья, также все его ученики, также стали учениками Будды. И благодаря этому Будда мгновенно стал очень известным в Магадхе, поскольку Урвела Кашьяпа был очень известным в Магадхе, и когда он стал учеником Будды, то благодаря этому Будда прославился на всю Магаду. И Будда собрал всех своих учеников и привел их в Раджгир, поскольку в то время Раджгир был столицей Магады. И в Раджгире правил царь Бимбисара. Вчера я ошибся и сказал, что он встретился с царем Бимбисарой, когда он лишь принял монашество. То был не Бимбисара, а Прасенджит, другой царь Прасенаджит, поскольку Капилавасту было под контролем Косалы, а правителем Косалы был Прасенаджит. И поэтому, когда Будда стал бродячим аскетом, он встретился с царем Прасенаджитом, который сказал ему, что ему следует вернуться во дворец. Итак, вчера я ошибся, когда сказал, что это был Бимбисара. Итак, продолжим с того момента, на котором мы остановились. Будда пришел в Раджгир и пришел в дворец царя Бимбисара, где Бимбисара принял прибежище. Я стал одним из учеников мирян Будды. И также он стал покровителем Будды, который даровал ему красивую рощу, лес. Это было место для сбора пребывания санги, бамбуковый лес, бамбуковая роща, оминцаль на тибетском. И эта бамбуковая роща стала первым местом, в котором проживала санга Будды. И изображения Будды с самых ранних лет существования санги, они как раз изображают Будду в этом бамбуковом лесу, бамбуковой роще. И говорится, что со всей Магады
в бамбуковый лес стекались люди разных классов, разных каст для того, чтобы стать его последователями. И также говорится, что в то время, когда Будда пребывал в этом бамбуковом лесу, у него появилось 3 важных ученика. Это те, кого зовут Шарипутра, Маудгаляна и Махакашьяпа. Они стали монахами. И также было много других учеников. Однако это были очень важные ученики. Говорится, что Шарипутра стал наиболее выдающимся в познании мудрости пражни. Маудгаляна стал наиболее почитаемым в своей монашеской дисциплине. И Махакашьяпа стал старейшиной Сангхи. И затем, после паринирваны Будды, Махакашьяпа почитался как главный старейшина, ученик Будды. И все эти 3 ученика, Шарипутра, Маудгаляна и Махакашьяпа, пришли к Будде и появились как раз в тот момент, когда он пребывал в этом бамбуковом лесу. После этого говорится, что Будда отправился в Косалу для того, чтобы распространять Дхарму. И в Косале он встретился с очень важным учеником-мирянином, которого звали Судата, либо Анатапиндата Гунмесуджин. Анатапиндата, если я не ошибаюсь, жил в Шравасти, столице Косала. И он был самым крупным торговцем в Шравасти. Почему его звали Анатхапиндатой? Его имя в переводе, это прозвище этого Судаты, его просто звали Анатхапиндата, что означает тот, кто дает беззащитным, то есть вдовам, детям. Там было очень много сирот, очень много беззащитных в Шравасти, и поэтому его прозвали Анатхапиндата, тот, кто дает беззащитным. На самом деле его имя было Судато. И говорится, что Анатхапиндата часто приезжал в Раджгир по своим торговым делам, и он услышал о том, что там пребывает Будда, и он узнал, что Будда является кем-то очень известным, и Анатхапиндата захотел с ним встретиться. И на рассвете он отправился в бамбуковый лес, чтобы встретиться с Буддой. Место, где в то время пребывал Будда. И Анатхапиндата встретился с Буддой, принял прибежище, и он попросил его прийти в Шравасти. Он попросил Будду прийти в Косалу, и столицу Косалы, Шравасти. И похоже, что Будда согласился. И когда Анатхапиндата получил этот ответ Будды, он быстро вернулся в Косалу. Для того, чтобы подготовить приход Будды. Итак, в Раджгире царь Бимбисара подарил Будде бамбуковый лес, поэтому Анатхапиндата сразу же озаботился местом, где же Санга будет пребывать, когда придет в Шравасти. В Шравасти была роща, которая принадлежала принцу Джете. Позже, что этот принц Джета, он был родственником царя Прасанаджита. И это был его собственный
приватный частный парк, и Анатапиндата попросил принца Джету продать его. Джету отказался, однако Анатапиндата продолжал настаивать. И что сказал Джета? Принц Джета: если ты покроешь всю землю в этом парке золотом, тогда я продам тебе его. Просто как бы сказал это, думал, что это такая шутка, но на самом деле Анатапиндата собрал все это золото. И он сказал, и как бы поймал его на слове, он сказал: ты сказал, если я покрою всю землю золотом, ты продашь мне эту рощу? Я собрал золото, теперь ты должен мне его продать. И принцу Джете ничего не оставалось, как продать эту рощу Анатапиндаде. Это говорит о том, что Анатапиндата был таким богатым, что он смог купить эту рощу за такую высокую цену. И говорится, что Анатапиндата, купив эту рощу, через 3 месяца построил монастырь, то, что называется Вихару, место, в котором Будда мог пребывать. Возможно, это не было какое-то очень изощренное каменное строение, возможно, это было какое-то деревянное строение. Как бы там ни было, он построил это место для пребывания Будды. И Будда пришел туда со своей сангой, и это именно то, где они остановились. И Джетавана, лес Джета, это место в Шравасти, где Будда дольше всего учил Дharме. А правителем, который правил Шравасти, был царь Прасанаджит, как я уже сказал. Однако сам царь Прасанаджит, он гораздо позже принял прибежище. И причина, по которой он принял прибежище, лишь в том, что его жена, царица Малика, вынудила его к этому. И благодаря ей он принял прибежище. Не та картинка. Итак, Прасанаджит также со временем стал учеником Будды. И также отец Будды, царь Шудадана, слышал про все деяния своего сына. И он не видел Будду очень долгое время. И он хотел его увидеть. Поэтому, когда он услышал про все его деяния, это очень тронуло его. И он высказал свое желание встретиться с ним. И тогда Будда вернулся на свою родину, в Капилавасту. Есть сутра, которая называется «Встреча отца и сына», в которой описаны эти события. В ней Будда встречается со своим отцом, а также он пошел встретиться со своей бывшей женой, царевной Яшодрой, и своим сыном Рахулой. На этой картинке вы видите, как Яшодара с Рахулой смотрят, как санга Будды приходит в город. И говорится, что все они стали учениками Будды. Яшодара стала его ученицей, а также его сын Рахула хотел стать монахом, и Будда даровал ему обеты послушника.
и поручил его опеке более старшего монаха. И когда Будда отправился в Капилавасту, многие молодые люди из рода Шакьев также захотели принять монашество. Некоторые из них попросили разрешения у родителей, а другие просто сбежали, не спросив разрешения. И есть много историй об этом. И один из этих людей был двоюродный брат Будды Девадатта, а также его Ананда, а также сводный брат Будды Нанда. И говорится, что даже, как сказать, парикмахер, какое еще слово для парикмахера? Парикмахер. В который брил и стриг род Шакьев, он тоже захотел стать монахом. Его звали Упали, и он был шудрой, то есть он принадлежал к низшей касте. И согласно индийской традиции, выходцы из низших каст, они не имели права практиковать дарму. Им запрещалось практиковать дарму. Им даже не было разрешено читать духовные тексты, произносить духовные слова. Они могли только сказать нама, что значит кланяюсь. Если они произносили что-то кроме нама, им отрезали языки. И поэтому шудры, у них не было никакой возможности практиковать дарму. Поэтому, если в то время, если кто-то, как Упали, захотел принять прибежище и пришел к Будде, то это было что-то чем-то выдающимся. То есть многие шаги высших каст приходили к Будде, чтобы принять монашество. А чтобы принять монашество, они должны были побрить голову. И поэтому они приходили к Упали, чтобы побрить голову, сбрить волосы. И был такой принц Шакьев Бадрака. И затем Бадрака узнал Упали. Он узнал, что это парикмахер Шакьев. В то время как он брил его голову перед принятием монашеских обетов. И говорится, что когда Упали стриг его волосы, он плакал. Он говорил ему, и его спросили, а почему ты плачешь? Упали сказала, Упали сказал, что это слезы радости, поскольку принц Бадрака всегда очень хорошо относился к Упали. И на это Бадрака ответил, сказал, я помогу тебе. Мы позаботимся о том. Он сказал, мы все принцы Шакьев, мы
принимая монашество, мы отдаем все свои драгоценности, но больше ничего не нужно. Я отдам это все тебе, Упали. И Упали мог продать их для того, чтобы разбогатеть. И так все они вместе с Бадракой отдали все свое золото Упали. И они думали, что Упали возьмет это и отправится домой. Но Упали подумал, если я принесу все эти драгоценности домой, и царь Шудодана и все его министры узнают об этом, они подумают, что это я заставил принца Бадраку и других принять монашество. Поэтому он испугался, и он решил принять монашество вместе с ними. И тогда он оставил все эти драгоценности возле ствола дерева, как бы закопал их под деревом, и также отправился принимать монашество. И когда он шел, он подумал, я шудра, как я могу принять монашество? Все они они принадлежат к высшей касте, они к шатре, они могут сделать это, но я низший, я не смогу принять монашество. У меня даже нету права на это. Вот он думал об этом и в результате расплакался, потому что подумал, что не сможет принять монашество. И когда он там плакал, он услышал, кто-то к нему говорит, а чего ты плачешь? Что случилось? Он посмотрел вверх и увидел Шарипутру. И Шарипутра спросил его, почему ты плачешь, почему сидишь здесь? И на это Упали ответил, что он попросил Шарипутру, сказал, ты величайший из учеников Будды. Когда ты пойдешь к Будде, прошу, задай ему этот вопрос. Может кто-то, как я, принадлежащий к касте шудр, принять монашество? Позволено ли это нам? Прошу, спроси об этом. Возможно, это слишком надменно для меня спрашивать о таком, но я прошу тебя, спроси об этом Будду. И Шарипутра на это спросила, как тебя зовут? Меня зовут Упали, сказал Упали. И Шарипутра мгновенно ответил, что в буддистской дарме нет никакого различия между кастами и кланами. Дарма Будды для всех, и Будда одинаково относишься ко всем, независимо от того, кем ты являешься. Ты можешь принять монашество, поэтому пошли со мной. И Будда будет обрадован, будет очень рад даровать тебе монашеские обеты. И Упали пошел вместе с Шарипутрой, чтобы встретиться с Буддой. И он встретился с Буддой и принял монашество. И говорится,
Поэтому он был первым, кто принял монашество. Он сделал это раньше, чем все другие принцы и прочие знати из клана кшатриев. И поскольку он принял обеты первым, он считался старейшином, более старшим монахом. И поэтому, когда все эти кшатрии из рода Шакьев принимали монашество, им сказали: вы должны сделать простирание перед Упали, поскольку он является старшим монахом. Они отказались, они сказали: это шудра, мы не можем простираться перед шудрой. И Девадатта наиболее активно отказался, возражал против этого. И говорится, что позже Упали стал очень известным своей дисциплиной и очень уважаемый, почитаемый с тем, что придерживался дисциплины. И когда собрался первый совет после паринирвана Будды, чтобы собрать все его учения, Упали сыграл очень важную роль в рецитации текста Виная. И это показывает, всю эту историю говорит нам о том, что это разделение на касты было чем-то основополагающим в индийском обществе. И Будда просто перевернул все это с головы, с ног на голову. Он показал, что нет никакого различия между кастами, нет высших и низших каст, и дал всем возможность практиковать дхарму. И это показывает нам, это свидетельствует о любящей доброте и сострадании Будды, его равностное отношение ко всем. Еще одна история, которая демонстрирует нам это. Говорится, что женщина, которая вырастила Будду, это Праджняпати, поскольку мать Будды умерла на 7-й день после его рождения, поэтому вырастила его Праджняпати. И когда Праджняпати увидела, что вся молодежь Шакьев принимает монашество, она решила, что и она также хочет принять монашество. И она привела женщин Шакьев к Будде и выразила желание стать монахиней. Она попросила об этом Будду. Но долгое время Будда не соглашался на это. И они просили об этом несколько раз, но Будда не соглашался. И в конце они обратились к Ананде, попросили Ананду о помощи. И лишь благодаря помощи Ананды Будда разрешил женщинам стать монахинями. И так началась санга, была основана санга Бикшуни, монахинь. И когда бикшу и бикшуни собирались вместе в одной санге, они не знали, как относиться друг к другу. И поэтому Будда вынужден был ввести очень строгие правила касательно монахи. Это то, что называется 8 тяжелых обетов. Я посвятил довольно много времени изучению истории ордена монахинь. И похоже, что изначально, и это все это показано, что похоже, что это неравенство между бикшу и бикшуни, оно существовало изначально. И это было связано с требованиями общества
Однако то, что Будда сделал на самом деле, этим он позволил женщинам практиковать дарму. Он дал свое полное разрешение на это. Он дал им возможность практиковать и дал им все учения. То есть не было никакой дискриминации женщин в доступе к учению. И среди монахинь того времени были величайшие практикующие. Например, такие монахини, как Шема и другие. И Будда всегда восхвалял монахинь за их качество. Была бикшуней, которую звали Упаливанна, которая отличалась своим знанием, дисциплиной. Говорится, что она была равной в своих знаниях Кашьяпе. И Кшема, монахиня бикшуни Кшема, обладала высшим познанием истины природы. То есть монахини, они есть много разных источников, в которых описываются достижения монахинь. Я опираюсь на источники, содержащиеся в северной традиции, в тибетских источниках и китайских источниках. И все это свидетельствует о том, что среди монахов были выдающиеся практики, и среди монахинь были выдающиеся практики, и также среди мирян были выдающиеся практикующие. Среди мирян был один практик по имени Читта. И среди всех практикующих мирян Читта отличался наивысшей мудростью. Он превосходил всех. Также был другой мирянин по имени Уга и один из рода Шакьев по имени Маханама. Говорится, что они стали очень известными благодетелями. Они очень много помогали бедным, нуждающимся. И многие другие стали очень известными в историях, связанных с Буддой. И одним из них является Ангулимала. Ангулимала был одним из очень известных бандитов. Говорится, что Ангулимала убил многих людей. Одни говорят, что он убил 999 людей. А некоторые, что еще и больше. Более того, как бы там ни было, он убил очень многих людей. Когда он их убивал, он отрезал их пальцы и носил ожерелье из пальцев убитых людей. И он всегда носил это ожерелье из пальцев убитых людей, и был очень жестоким, все его очень боялись. Но он встретился с Буддой, Будда дал ему совет, и он стал учеником Будды. И не только учеником, не просто учеником, он достиг состояния архата. И все это показывает нам, что независимо от того, каким ужасным был человек, даже тот, кого все ненавидели, кого все боялись, даже такой человек мог стать учеником Будды, мог поменяться, стать хорошим и обрести освобождение. Также среди 16 архатов есть один, кого зовут Чула Пантака. И говорится, что этот Чула Пантака, он не мог выучить даже одну строку учений. Возможно, что у него просто был психически больным, либо умственно отсталым. И говорится, что он вообще не мог даже запомнить строку учений.
Но после того, как он стал учеником Будды, он познал истинную природу и мог на память читать все сутры, в которых описывалась истинная природа. Также было много других учеников. К примеру, есть, есть одна сутра, которая называется Сутта Нипата из палийского канона, что означает короткая сутра. В этой Сутта Нипате есть одна глава, которая называется Парьяна Варга. И в этой главе Сутта Нипата говорит о том, что в Южной Индии, а до этого мы говорили с вами о Северной Индии, в Южной Индии был регион под названием Дека, и там жил брахман, которого звали Бавари. Этот брахман по имени Бавари, он привел 66 своих учеников, чтобы встретиться с Буддой. Это был очень сложный путь. Даже сейчас для того, чтобы переместиться из Северной в Южную Индию, потребуется несколько часов на самолете. Но в то время это был очень долгий путь пешком, и тем не менее они пришли. Среди этих 66 учеников, 6 учеников было двое. Одного звали Аджита, то, что на тибетском его звали Мипампа, Непобедима, а второго звали Метея. И один ученый исследовал эту историю об этих учениках. Он сказал, что, возможно, этот Матея, это и есть Майтрея. То есть один из них есть Майтрея. Как бы там ни было, нам не важно, был ли он на самом деле Майтрея. Но это говорит о том, что в то время многие люди из Южной Индии также приходили к Будде. И Будда принимал всех. Он был очень гостеприимным. Все могли присоединиться к Санке. И благодаря очень многие не только из высших каст, но и из низших каст, вайшьев, шудр, приняли прибежище. Благодаря этому буддийская санга стала все более многочисленной. И говорится, что в то время, когда Будда уходил в паринирвану, то он был как солнце и луна. Его учение распространялось во всех уголках Индии. Все брахманы, шудры, никто не мог остановить учение Будды. Брахманы не могли остановить его, демоны и боги не могли остановить его. Так широко оно распространилось. Однако, как мы говорим, там, где процветают боги, там процветают демоны. И в жизни Будды также было много трудностей, либо моментов, которые казались препятствиями. Было несколько таких проблем. И главным, кто причинял наибольшие проблемы,
был Девадатта. И наихудшее, что Девадатта сделал, он расколол Сангу, расколол сообщество Будды на две части. Это случилось после того, как сын царя Бимбисара, который звали Аджаташатру. Аджаташатру убил своего, посадил отца в тюрьму, сгноил его в тюрьме для того, чтобы стать самому царем. И Девадатта был его очень хорошим другом. Он проповедовал ему, и Аджаташатру принял прибежище от Девадатты. И поскольку Аджаташатру был так близок с Девадаттой, Девадатта стал очень известным. И в результате Девадатта стал также самоуверенным, надменным. И он подумал, и он захотел стать во главе Санги Будды. И Девадатта сказал Будде: мы же с тобой двоюродные братья, просто отдай мне свою Сангу, я позабочусь о ней. Он хотел контролировать Сангу, у него было тоже стремление власти над Сангой. Но Будда не согласился. И когда Будда отказал ему, Девадатта разозлился. И он захотел избавиться от Будды. И он пытался убить Будду многими способами. Однажды он опоил слона. Слон опьянел. И он спустил этого пьяного слона на Будду, чтобы тот его убил. То есть, когда Будда шел по дороге, этот слон побежал на Будду. Однако Будда смог его усмирить, и этот слон склонился перед Буддой. То есть этот пьяный слон не помог. И тогда Девадатта решил сделать что-то сам. И он притаился на горе, когда Будда проходил внизу. Он столкнул на Будду большой камень и почти убил его. Говорится, что Будду было невозможно убить, но он поранил ему ногу. И пролилась кровь Будды. Именно отсюда идет это негативное деяние беспричинного пролития крови Будды. Что же еще он натворил? Он не оставил идею создать собственную сангу, и он создал перечень собственных обетов. Он сказал, к примеру, что вам нельзя... например, он запретил есть мясо. Он сказал, что вкушение мяса — это убийство, хотя сам Будда не запрещал это. То есть он создал перечень очень таких возвышенных, привлекательных обетов. И этими привлекательными, возвышенными обетами он заморочил голову молодым монахам. И он заморочил им голову различными такими учениями, советами этих молодых монахов, и они пошли за ним. То есть он их обманул, и они пошли за ним,
И в результате санга раскололась. Санга раскололась на две группы. Теми, кто последовал за Девадаттой, и теми, кто остался с Буддой. И тогда Девадатта еще больше возомнил себя еще более великим. И тогда Шарипутра, Маудгаляна и другие старшие ученики Будды приложили очень много усилий к тому, чтобы воссоединить сангу. И того, чтобы вернуть всех этих монахов, которые пошли за Девадаттой, вернуть их к Будде. И в результате их усилий это сообщество Девадатты развалилось. Среди последователей Девадатты были такие монахи, как Какалика и другие. И что случилось позже? Что главный соратник Девадатты, царь Аджаташатру, он раскаялся в содеянном, и он принял прибежище в Будде. И говорится, что царя Прасанаджита также был очень злой сын, его звали Вирудака. И у него он выгнал своего отца из царства. И в результате этого царю Прасанаджиту не было что есть, не было еды, и он питался чем-то, что было несъедобно, и в результате умер. И говорится, и это было связано с историей этого Вирудаки, что когда он был еще маленьким, его обидели молодежь Шакьев, побили его, и он хотел им отомстить. Поэтому, когда он стал царем, он отправился в Капилавасту и убил всех Шакьев, отомстил им, убил их всех. И невозможно, кто-то выжил, но история говорит о том, что он убил почти всех Шакьев. То есть это говорит о том, что в жизни Будды также были печальные события. И следующее, о чем я хочу говорить, это уход Будды в паринирвану. Говорится, что в конце жизни Будда ушел из Раджгира, пересек Ганг и хотел отправиться в Вайшали. Он проходил через много деревень, и в результате он пришел в город Гандарванагару. И в Гандарванагаре был один кузнец, которого звали Чунда. Он дал ему пищу, от которой Будда заболел. И в результате этого Будда заболел, и Будда отравился и заболел. Некоторые говорят, и поэтому говорится в Винае, говорится, что ту пищу, которую он ел, это была
что это что это сама пища не была отравлена, но один бикшу, злонамеренный бикшу, он добавил железо, какие-то металл в эту пищу, и поэтому Будда заболел, отравился. И говорится, что его рвало кровью, и что же это была за еда? Одни говорят, что это была свинина, другие говорят, что это были грибы. Как бы там ни было, Будда отравился. И в результате неизлечимо заболел. И это главная физическая причина, из-за которой он умер. И истинно известное японское лекарство. И есть один из японский ученый, который пытался понять, какая была болезнь, которая вызвала смерть Будды. И он был доктором, и поэтому, опираясь на свой опыт, он пытался объяснить это. И он также опирался на то, что написано в Паринирвана Сутре. Паринирвана Сутра — это сутра Махаяны, которая также переведена на тибетский. И он сказал, что в результате этого отравления у Будды развилась язва. То есть это, что сказал этот японский ученый, это именно от этого умер Будда. И тем не менее, хотя Будда был так болен, он отправился в Кушинагар. И причина, по которой Будда ушел в Паринирвану в Кушинагар, по-разному объяснялась. Говорилось, что когда Будда отправился именно в Кушинагар для того, чтобы идти в Паринирвану, для того, чтобы не было споров о том, где должны остаться его реликвии. В Кушинагаре жили очень влиятельные, независимые люди, и они могли защитить решение Будды о том, где должны были остаться его реликвии. И говорится, что знал, что он скоро умрет. И поэтому он готовился к этому. И говорится, что когда он пришел в Кушинагар, с ним захотел встретиться один человек, который спросил его, кто является самым великим в мире. И Будда ответил ему, тот, кто практикует путь, тот является самым великим человеком. И мне кажется, что это очень глубокий ответ. Он не сказал, что я великий человек. Он сказал, чтобы знать, кто является великим человеком, нужно взглянуть на его практику.
примере, если кто-то не является буддистом, не носит буддистские одежды, то лишь глядя на его внешность, нельзя сказать, что это плохой человек, либо не великий человек. Нужно смотреть на то, какую практику он делает. Другими словами, что движет его умом этого человека. Этот разговор Будды с этим человеком известен как диалог Субадры, поскольку его звали Субадра. И Субадра, когда он пришел к Будде, он не был буддистом, но этот вопрос, который он задал, он получил такой глубокий ответ, что это действительно изменило его естество. И Субадра стал последним учеником Будды. И поскольку в ту же ночь Будда ушел в паринирвану. И этот эпизод показывает нам, что даже перед смертью Будда учил Дharме всех, кто его об этом просил. И в палийском канале в Махапаринирване сутре описывается, в которой Будда делает предсказания о том, что произойдет с сообществом Санга после его смерти. И он сказал всем своим ученикам: есть ли у вас какие-то вопросы? Он спрашивал снова и снова: у вас есть еще какие-то вопросы? Поскольку у него была любящая доброта и сострадание к ним, он сказал: я скоро уйду, я умру, поэтому если у вас есть вопросы, спрашивайте. И также он сказал им: я учил вас Дharме со всей ясностью. Я учил Дharме со всей ясностью снаружи и внутри. Нет ничего, чего бы я скрыл от вас. Я преподал вам Дharму во всей полноте. И поэтому, если вы думаете, что чему-то я вас не учил, что я что-то сокрыл от вас, это не так. Я преподал вам всю Дharму. Я ничего не скрыл от вас. Я учил так, что это было очень ясно снаружи, ясно изнутри. И когда его также он сказал, что лидером санги в будущем является сама санга. Санга должна управлять сама собой. И поэтому он никого не назначил своим преемником. Он сказал, что санга должна управлять сама собой. Не должно быть какого-то одного лидера у санги. Санга вся должна управлять собой, должна быть самоуправляющейся. И все это показывает, что Будда готовил сангу к своему уходу. И в то время, когда он уходил, присутствовали Махакашьяпа, Ананда, Мадьянтика и другие старейшины. И эти старейшины, они не были назначены лидерами санги. Они лишь были тем, кто сохранил Дharму Будды, передал Дharму Будды. Они были той линией передачи учений. Но они не были лидерами, поскольку сам Будда сказал, что санга является тем, кто будет заботиться о себе. У него не должно быть какого-то одного лидера. И Будда также сказал, что вы должны быть своим собственным светом, который будет рассеивать тьму. Вы сами должны быть своим защитником. И этими словами он говорил, что Дharма является светом, и Дharma является защитником. Поэтому не путайте, кто ваш свет, что ваш свет, кто ваш защитник. Дharma — это тот светоч, который укажет вам путь. И Дharma — это защитник, который защитит вас. Также Будда сказал: не волнуйтесь о том, что случится с моим телом. Вы монахи. И поэтому вы должны стремиться к истинной цели. Вы должны практиковать усердно
вам не следует волноваться о том, что случится с моим телом. И также не волнуйтесь о том, что у вас не будет учителя после того, как я умру, поскольку дарма, которую я учил, дарма и вины, это будут вашими учителями. Это то, что показывает вам путь. Вам следует следовать тому, что сказано в дарме, чему я учил. Это очень похоже на слова про отцов Кагью. К примеру, Гампопо сказал перед тем, как уйти в нирвану. Все хотели встретиться с Гампопой. Однако и поэтому люди расстроились, что Гампопо умрет. Но Гампопо ответил им, что драгоценные украшения освобождения и другие трактаты, которые я написал, это есть мое учение. Нет никакой разницы, встретились ли вы со мной лично, либо вы будете изучать трактаты, которые я написал. Это одно и то же. Однако среди последователей Кагью сколько людей на самом деле изучали драгоценные украшения освобождения. Однако все говорим, Гампопо, Марпа, Миларепа очень важны. Это они несут все великое благословение. Однако, признавая это, обращаем ли мы внимание на их учение, на то, что является их речью, их писанием? И все отцы, основатели Кагью, они говорили об этом. То же, что говорил Будда, что дарма и есть мной. Нет никакой разницы между мной и дармой. Однако, дарма, что мы делаем с дармой Будды? Мы кладем ее в шкафчик, в красивый шкафчик. Все эти тома и тома учения Будды. Похоже, что мы просто запираем все это в тюрьме. Мы говорим, о, это святая дарма, но мы никогда даже не достаем эти тексты из их темницы. Эти тексты просто лежат в монастырях. И их даже никто не открывает. На самом деле, нам необходимо открыть эти тексты и познать их смысл. Нам необходимо обрести опыт. Эти тексты — это не кирпичи, которые должны лежать в стене. Это живые тексты, наполненные смыслом. Если бы в дарме не было смысла, тогда в чем смысл всех тех трудностей, которые претерпел Будда ради того, чтобы учить дарму? Поэтому об этом нам следует помнить. И в самом конце, перед самым уходом, он собрал всех вокруг себя и спросил, у вас еще есть какие-то сомнения, какие-то вопросы? И он, говорится, что он повторил это 3 раза. У вас есть вопросы? Я ухожу. Если у вас есть вопросы, задавайте. И он спросил об этом 3 раза, но никто ничего не спросил. Все просто были переполнены этим горем, что Будда умирал, что они не могли промолвить ни слова. И тогда Будда сказал свои последние слова. Он сказал, что все обусловленные вещи непостоянны. Это последнее, что сказал Будда. Он сказал, все обусловленные вещи непостоянны. Они изменяются. Ничего не является постоянным. Вам нужно быть осознанными, внимательными и практиковать однонаправленно. Он сказал это и вошел в самадхи, сидя под великим деревом,
лежа под великим деревом Шала. То есть в последние моменты жизни Будды он спрашивал своих учеников снова и снова: у вас есть вопросы? И то есть до последнего момента он был исполнен любящей доброты и сострадания к ним. Он спрашивал: есть вопросы, у вас есть сомнения? И лишь потом, когда у них уже не осталось никаких вопросов, он ушел. И говорится, что Будда ушел в паринирвану, когда ему было 80 лет. И те, кто позаботился о его реликвиях, были жители Кушинагара. И люди, которые жили там, их называли Малы. И они кремировали тело Будды. Они кремировали тело Будды и позаботились о реликвиях, которые остались от его тела. В основном это были кости, которые остались после кремации. И все это разделили на 8 частей и раздали различным племенам в различных землях. Причина этого была в том, что собралось так много людей, которые начали спорить и просить для себя часть реликвии Будды. И люди из Капилавасты, из Рамаграма, из Ветадипы, также Личави из Вайшали. Все они просили реликвии, и реликвии разделили среди них. И все эти реликвии были разложены по сосудам, по вазам, и каждый из них получил вазу с реликвиями Будды. И они воздвигли ступу в своей земле, в которую поместили эту вазу с реликвиями Будды. И в 1898 году начались археологические раскопки на руинах поселения Шакьев в Пипрахаве. И во время этих раскопок археологи нашли вазу, которая была наполнена костями. И на этой вазе была надпись, сделанная Ашокой. И под этой надписью Ашоки была еще более ранняя надпись, написанная другим шрифтом, которая говорила, что это остатки Шакьямуни предназначили для шакьев, чтобы они могли делать им подношения.
То есть это свидетельство о том, что в этом сосуде содержались реликвии Будды. И что с ними произошло? В конце концов, они оказались у короля Таиланда. То есть хотя они были найдены где-то в Непале, но в Непале они никому не были нужны, поэтому их подарили Таиланду. И затем из Таиланда они попали в Японию, в храм Какозан Нитайджи в Нагое, в Японии. Какоджан храм. Это храм Нитайджи на горе Какоджан в Японии. А сама эта ваза, в которой были эти реликвии, она сама находится в музее в Калькутте. То есть они вытащили все эти реликвии, отвезли в Японию, а сначала в Таиланд, потом в Японию, а саму вазу оставили себе в Индии, в Калькутте. Она сейчас в музее в Калькутте. И сейчас... И поэтому ученые говорят, что это история о том, что реликвии Будды были разделены на 8 частей. Это правдивая история, поскольку они нашли эту вазу реликвии, которая предназначалась для шакьев. И поэтому они считают, что это история о разделении реликвии Будды на 8 частей правдивая. В позже истории буддизма возведение ступ считается очень важным. Эта традиция началась именно с этого момента, когда были возведены ступы, содержащие реликвии Будды. С этим связана эта традиция. И таково краткое изложение истории Будды. У меня не было времени, чтобы рассказать вам об этом более подробно. Если у меня будет возможность, я расскажу вам об этом более подробно. Главное в этой истории — это деяние Будды. Как обычно говорится, что деяние в жизни Будды — это то, что следует практиковать ученикам, последователям. То есть все, что совершали великие мастера прошлого, это то, что нам следует повторять, то, что нам также следует делать. Великие мастера прошлого практиковали таким образом и обрели такой плод, такой результат. И поэтому нам также следует стремиться для того, чтобы обрести такой же результат, такой же плод. И лишь тогда истории жизни мастеров прошлого будут иметь смысл. Если мы будем относиться к этому просто как к историям, то в этом нет никакого смысла. Поэтому нам следует понимать любящую доброту и сострадание Будды и практиковать это самим. Нам следует понимать, каковы его намерения, стремления, и также пытаться продолжать его намерения. Его наибольшим намерением было распространять Дharmu. Если мы будем увлекаться различными ритуалами, культурными традициями и обрядами, но при этом не будем понимать смысл Дharмы, то это будет большой потерей. Поэтому, как я сказала, Будда перед тем, как учить, он
очень долго размышлял о том, как правильно учить Дharму, кому его учить. Это не было так, что Будда достиг просветления и сразу же побежал учить других для того, чтобы прославиться. Это очень важный момент, о котором следует помнить. И сегодня у меня было время, чтобы лишь коротко рассказать вам об истории Будды. Однако я считаю, что это большая удача, что у меня была такая возможность. Честно говоря, очень мало из нас в тибетской традиции, кто изучает жизнь Будды, кто понимает жизнь Будды. В других традициях этому уделяют больше внимания. Для нас это не так, что довольно стыдно. Поэтому для вас важно интересоваться жизнью Будды и историей его жизни. И причина-то в том, что вся Дharма, она началась благодаря Будде. Все, что мы знаем это благодаря Будде, поскольку именно Будда учил этому. Поэтому если мы считаем себя последователями Дharмы, но не знаем о Будде, то это стыдно. Ну и это главное, что я хотел вам сказать. Итак, завтра у нас выходной, а послезавтра мы продолжим. Сейчас давайте посвятим заслугу.